В таком состоянии у нас задние колодочки. Поржавели все, но остаток, в принципе, еще есть. Сейчас посмотрим, что там осталось. Ну, вроде как миллиметр есть. Ну вот смотрим. Значит, ближняя колодка имеет вот такую вот выработку в 0. И терлась она по внешнему краю об вот эти вот зазубрины, которые мы сейчас тоже болгарочкой будем убирать. Состояние, конечно, очень стрёмное самого тормозного диска, учитывая, что машине всего 3 года. В общем-то, эксплуатируется только в Москве. Вот. Соответственно, сейчас это все вычищаем и ставим новые колодочки. Покажу, как это получится. Смотрим дальше. Значит, смотрите. Снял я противоскрипные пластинки, или как они там, направляющие колодок. 2 снизу и 2 еще осталось сверху. Зачем надо было их делать отдельными элементами, я вообще не понимаю. Раньше они шли в составе вместе. Зачем их разбивать на 4? Не знаю, может для экономии металла, но не понимаю я усложнение конструкции зазря. Хотел еще вот вторую часть показать вам. Смотрите, ступенечка ржавчины, миллиметра 1,5-2. И вот она как раз и начинает сжирать колодку, а потом поскрипывать иногда на некоторых. Вот видите, трещинка идет. Вот оно все. Шляпа вся. Скалываешь, она кусками вот слетает. А вот такими вот. Сколько тут толщина? Ну не знаю, миллиметр, наверное, есть. Вот. И эта хрень, я считаю, что как раз отвечает за скрип колодок в нормальном состоянии. Новые поставите, вот она вот ее за этот буртик вот так проточит и будет попискивать на торможении. Что делать, блин? Ну, видели уже чуть раньше. Стачивать все нахрен. Надо еще толщину диска промерить, кстати. Одни колодки прошли 60 тысяч. За 5 лет, с 2013 года. Машина сейчас пробег 70 тысяч. 70, да. Вот. Качество современной Хонды. Не знаю, будет тут 9 миллиметров или сколько тут надо. Сейчас померяю. Вот, короче, я прошелся болгаркой. Вот этот вот наработанный паз, он снят так достаточно грубо, но это не страшно, колодка здесь не работает. Но как раз вот эти буртики, за них колодка больше всего и пищит обычно. Когда начинает стачиваться, вот эта вот фигня, она начинает пищать. В принципе, я основную массу снял, чтобы не портить основной этот край. Неплохо было бы еще вот здесь вот проточить, конечно. Но тут я вот не очень легко это сделать без снятия диска. И, если честно, не хочется возиться. Я немножко его так тоже прошелся. И вот видите, здесь фаска такая серьезная получилась. С той стороны то же самое. Попытался сделать без съема. Не знаю, видно там будет, не видно. Но идея такая же. Вот. Теперь колодки не будут пищать. Надеюсь, еще хватит. Еще на 60 тысяч. Вот. Ну что, почистил я еще немножко вот эти пластинки. Они вроде как нержавеющие. Почистил именно в местах контакта их с колодками, чтобы не мешались. Утопил цилиндр нормально, он ушел. Единственное, мне не нравится, как пыльник вылазит наружу. Но сейчас посмотрим. Наверное, он просто чуть глубже поршень сидит, и оно при этом ставит. Ставить будем такие колодки. Не знаю, на пилоте мне они не очень понравились, потому что плывут после 2 торможений жестких. Но для тещи, ей тошнить
наверное, пойдет. 60 тысяч на задних колодках она прошла. И думаю, что нормально. При цене 1500 за 4 штуки, в принципе, очень даже неплохие колодки. Сейчас поставлю, покажу, как это стало все. Смотрите, какая еще интересная херня оказалась. Задняя колодка, она отличается левая и правая. Вот это вот правильная, по ходу, колодка. Она должна стоять вот здесь вот. Потому что я запомнил, как стояла с завода. В принципе, первая колодка. Вот я ее ставлю. Вот. И у нее скрипун, он там вот должен быть. Если я беру вторую колодку со скрипуном и ставлю также, то у нее скрипун сверху. Наверное, он тоже там встанет. Но, тем не менее, как бы колодки отличаются. Это не одна и та же колодка. То есть скрипуны у них отличаются. Поэтому я поставлю, как было с завода. И, ну, интересный момент. Первый раз я встречал такую колодочку, чтобы она так вставала. Вот, и надо заметить, что вот у этих колодок, ну, надо еще подточить. Тут, видите, плохо снялся бортик. У них слетела пружинка. Сейчас прикинем так. Они встают немножко глубже. И смотрите, вот этот зазор ржавеющий, вот он так и остается. Раньше делали зазор меньше. Не знаю, с чем это связано. Ну, может быть, чтобы почаще они скрипели и почаще вы приезжали в сервис. Либо вот такой фигней заниматься, бортик точить, либо вообще диски менять по кругу. Ну, каждый делает как хочет. Я вот иногда подтачиваю все-таки. Одного раза за 60 тысяч, в принципе, это не сильно тяжело. Ну вот, как бы и все. Колодочки стоят. Поршень пока не поджал. Я сейчас надо будет качнуть немножко тормоза педалью. Собственно, колодки стоят, диски. Так, подточил. Конечно, можно было еще побольше снять, чтобы уж совсем вровень было. Но дойдет. Самое интересное, смотрите, что есть еще в комплекте. Есть вот эта вот смазка, вот, которая наносится на торцы колодки и вроде как нужна для того, чтобы там что-то смазывать. Но я ее не использую по той причине, что в нее все равно набивается грязь. Потом со временем основа высыхает, остается один песок только. И опять же нужно будет прочищать эти пазы и как бы дополнительно и себе создавать проблемы. Не знаю, что она там смазывает. Колодка ходит на доли миллиметра. И не знаю. Раньше в конструкциях такого не было, чтобы смазывать еще торцы колодок. Поэтому я ее не юзаю. И она универсальная. Идет вроде как противоскрипная. Смотрите, вот она нарисована. И идет на торец этого самого. Ну, не знаю. Я не юзаю. Может, кто-то юзает. Расскажите, в чем кайф от этого. Я пока кайфа, кроме того, что дополнительно нужно очищать эти все пазы от этой смазки, потом не увидел.